Кирилле, господине наше, высокопресвященнейшем архиепископе Георгии и все во Христе, братья наши. Малебин в честь Серафима Саровского открыл традиционную православную выставку на Нижегородской ярмарке. Редкие иконы привезли сюда со всего региона, из дальних скитов и закрытых монастырей, чтобы прикоснуться к святыне мог каждый. Центральной иконой в этот раз стал образ Иоасафа Печерского. Многие специально приехали издалека ради этой святыни. Мне предстоит операции, просто чтобы она прошла благополучно, чтобы было все хорошо, пришла сюда. Мне кажется, все иконы уникальные. Ждем с удовольствием эту ярмарку каждый год. Приходим, получаем такую благодать. Кроме икон, на ярмарке изобилие церковной и бытовой утвари, святых книг, масел и благовоний. Требу заказываю, книги. Книг очень много хороших, которых ну, не везде встретишь. Очень нравится. Хорошо, что у нас возродили на Нижегородской земле такую православную ярмарку. Молодежь сюда идет все-таки. Не каждый молодежь идет в церковь, а здесь они все-таки общаются со святынями. Впрочем, и здесь без проверки качества и подлинности не обойтись. Прямо на выставке развернута мобильная ветеринарная лаборатория. Проверяют качество меда. Его на православную ярмарку традиционно свозят со всей России. И год назад несколько партий было арестовано. К натуральному меду идет добавление эфирных масел спиртовых вытяжек, живицы. Для здоровья и, в конце концов, и для косметики использую по-всякому. На вкус, на цвет, на запах. Это первые как бы, три составляющие. А в дальнейшем кто-то ходит, бабушки ходят с йодом, с уксусом. Вот сегодня ко мне подходили, проверяли. И все-таки главная идея выставки отнюдь не покупки. Главной задачей организаторы называют возрождение семейных ценностей и национального самосознания. Сегодня народ собирается для того, чтобы еще раз укрепить себя духовно, прежде всего. Православие – это та религия, которая ведет очень активную позицию, имеет активную позицию по участию в создании такого серьезного духовного фундамента в рамках развития общественного, общественного самосознания нашей страны. Елена Салганская, Юрий Балаков, телекомпания Волга.